В Запоріжжі презентували збірку придніпровської поезії гімн очеретяних хлопчиків. Книжка зібрала під однією обкладинкою вісьмох поетів Запоріжжя і Дніпропетровська. Вона репрезентує сучасні поетичні школи не тільки двох сусідніх міст, але й спектр різних за своїм походженням літературних традицій. Таким чином автори створюють мистецький діалог між різними поколіннями та країнами. Наша книжка посвящена современної поезії. региона Приднепровья, то есть Днепропетровска и Запорожье. В книгу вошли тексты авторов современных, во-первых, по стилистике, а во-вторых, тем, что они вписаны в контекст современной русской и украинской литературы, что их произведения соотносятся с общим ее течением, с общим ее потоком. Мне хочется, чтобы читатель сам определил тот месседж, который заложен в эту книжку определил то, чем литература Приднепровья, поэзия Приднепровья отличается от поэзии, скажем, львовских или харьковских или киевских авторов. То есть в чем ее своеобразие, каково ее лицо. Все авторы, которые в этой книжке, они в каком-то существуют в современном мейнстриме актуальной поэзии. Я думаю, можно найти какие-то аналогии и параллели с той же московской поэзией, там, киевской, львовской. Хотя у каждого есть что-то свое, и даже та атмосфера, тот, тот город, в котором мы живем, каждый из нас в отдельности, он пишет в нас свои строчки в наших стихотворениях. Книга гаим, но чертяные хлопчики в цепоэзии парадоксу, деконструкция обычной картины в вики нарождаются новин, не проявленные, не трансцендентные причины наследковиззески. Нет, это поэты глубоко индивидуальные, каждый из них отличается, и они принадлежат как бы ну разным исторической литературным направлениям то есть э, творчество, ну, допустим, у некоторых запорожских авторов, оно больше соотносится с э, традициями литературы западной, допустим, э, испаноязычной, латиноамериканской, как мне это видится. Э, для авторов днепропетровских, э, возможно, более характерно внимание к современной русской поэзии и некий диалог с ней. Иногда я танцую в темной кухне с мягким карандашом и листиком бумаги в руках. Даже если стихотворение не приходит, этот танец вызывает особое ощущение плотности и непостижимости времени, которое особенно усиливают два мистических животных, стоящих на подоконнике. Безумный заяц, которого я именую Пьером, и похожая на него, как две капли воды, птица, ларец. Танец может продолжаться бесконечно долго – пока кто-нибудь не включит душ или не лязнет дверью лифта. Буквы появляются исчезательно, тяжелые и острые, как взгляды пьяных школьниц. Но гуашевое утро уже размахивает нотной папкой, и молочные звезды всхлипывают, прежде чем отправиться в стойло. Мужественные гражданские колбаски выворачивают сон наизнанку. Лед заходит в комнату без приглашения, как родственник, знающий все подземелья и стройки, и приплывает небывалое и разрушается неразрушимое. И старая вода читает на твою книгу. В этом доме так много помещений, и чего тут только нет. Я видел оседланных лошадей, запаленные старые автомобили, целую галерею фотопортретов Веры Холодной и пьяных в дым, но все еще довольно адекватных царскосельских балбесов. Я даже пытался побеседовать с Гёта, но он выставил меня за дверь Едва услышал ломанный немецкий. И только в одну комнату я не могу найти путь. В ней сидишь ты, глядишь на расплешенную осеннюю дорогу и укачиваешь тяжелого ребенка. Творчість Дніпропетровця Максима Бородіна особливе втілення літературного поміжів'я, оскільки він як громадянин України, як поет набагато більш відомий в Росії. Причина цього в книжках, що живили його творчість. В Москві я вас як український автор. А в Україні я вас як російський автор, тому що я печатись більше в Москві, в московських ізданнях і в журналах толстих. Ты все равно от этого не уйдешь, и это получается на какой-то границе, на меже между украинской и русской там, литературой, или языками, культурами. То есть все равно будет такое, получается, пограничное состояние. Ну, изначально, как посыл к написанию и вообще к поэзию, конечно, это европейская, Аполлинер, Олд Уитмен в свое время, Некрасов, там, а, а, Иван Ахметьев. То есть все вместе, наверное. Хотя постепенно. То есть были какие-то периоды увлечения, и, соответственно, они, конечно, отражались на текстах моих. Там американской поэзии, там Эмили Диккенс, ну, Уолт Уитман, тут же названный. Европейская поэзия, там испанская, французская. Ну, английская не так, может быть, и немецкая не так. Ну, в первую очередь, да, и французская, и испанская. Начало 20 века, середина 20 века. И российская, конечно, там, Геннадия Ги, Хотя его не все воспринимают и считают как бы, там шарлатаном некоторые, то есть за сложность языка, но он отразил. То есть я помню еще в огоньке в девяностом, й или 90 год была статья о нем, э стенограмма того, как он защищался в Литинституте и как его, э то ситуация обрисована, как его не дали ему диплома за его стихи непонятные на тот момент. И я понял, что можно писать именно так. Не так, как до того, я воспринимал там, Пастернак, Есенин, там, Маяковский, э, ну, рифмованный. То есть я увидел, как это можно совсем по-другому. То есть, с другая сторона медали это поэзия современная. Поэзия похожа на тракторную бригаду. Распутится, разобранная техника, пьяные механики, два тракториста, работающие за всех, премия в конце квартала, зерно в конце посевной, памятник в конце жизни, шабашки на частных огородах. Те с подпредседателя, ругающийся матом, агроном, увлекающийся шашками, преферансом. И все это в таком удивительно красивом месте, на краю ровного словно океан, поля, откуда можно наблюдать за всеми закатами сразу, за птицами, за звездами, за деревьями и за голыми красивыми молодыми колхозницами, с картиной, висящей в комнате отдыха, трактористов. Береженного Бог бережет. А кто бережет его, живущего на острове, в центре вселенной, скучающего, иногда плачущего, иногда спящего, без телевизора, интернета, спутниковой связи, с одной только книгой, большой книгой, большой советской энциклопедии, том со статьями, одиночество, облако, организатор, и Артега, и Гасад, береженного Бог бережет. В ладонях умещается усталость и что-то о любви, твой шепот глух, как будто все шаланды и кефали зависли в интернете в ноября и смотрят в глубину твоих ошибок, які плавають пусти вечора і довгі, как лілії свидання. Видання присвячене пам'яті двом померлим поетам Володимиру Буряку та Владу Кльону. Вони були не тільки авторами віршів, але й культрегерами, які долучилися до формування літературного процесу в країні. З буряком я останні кілька років вже общався по електронній почті, коли він жив у Запоріжжі. А до этого я, я познакомился, когда мы делали выставку визуальной поэзии в литературном музее. что это ему было интересно. Он был один из, может быть, даже единственный из того поколения, который интересовался и сам создавал эту авангардную поэзию, андеграундную на тот момент. Он печатался в самоздатовских журналах типа ⁇ Артикля ⁇ которые на тот момент они печатались на, в начале 90-х на пишущих машинках, там, на ризографах, 20 штук, 30 штук. Он был из того поколения ну, близким нам, молодым. И он помогал словом, каким-то беседы с ним. То есть он поддерживал. Ну, все говорят, кто был с ним знаком, что он независимо от возраста и расстояния какого-то возрастного между людьми, он всегда был на, стороне, на твоей стороне и поддерживал. Даже если у тебя была капля какого-то таланта, он давал этой капле вырасти масштабах до целого моря. Я думаю, что Влад Клен — литература интегральная, объединяющая для Запорожья и Днепропетровска. Он очень много проектов делал не только в Запорожье, но и в Днепропетровске, да и вообще по всей, наверное, Украине он еще интегрален тем, что друзьями его были совершенно разные люди, и он умел ценить литературу совершенно разных направлений. Я не думаю, что есть человек, который бы был Владу Клёду врагом. Он совершенно был удивительно дружелюбным и терпимым, может быть, к недостатками других людей.